Всем привет! Под прошлым роликом было очень много комментариев о том, что я не показал, как горит эта печка. И так как я в ней сделал кое-какие модификации, и людям вот не показал. Исправляюсь. В этом ролике я действительно покажу, как горит эта печка. Она сейчас потихоньку разгорается. И как можно управлять этим огнем. Уже видно, что горение идет спокойное. Прошло где-то полчаса с момента розжига, и наши брикеты уже хорошо разгорелись. Сейчас переведу камеру поближе, чтобы было видно всю хорошо топку, и попробуем изменить подачу воздуха в этот камин. Итак, у нас сейчас открыт верх, низ и шибр на полностью тоже открытый. Убираем потихоньку низ, убираем верх. И горение чуть-чуть изменилось. Дальше перекрываем наш шибр. А теперь попробуем сделать обратное. Открываем шибр. И подаем воздух. Верхний, нижний. Если нам нужно сделать что-нибудь типа турбогорения, дать большой очень приток воздуха, можно ослабить дверку. Сбоку зайдет очень большое количество воздуха, и наша печь переходит в турборежим. Прикрываем. Перекрываем вверх, перекрываем низ. Горение потихоньку успокаивается. И где-то над 45 градусов переводим шибр. И переводим где-то на полную, так как в шибаре в 45 градусов есть вырез. Ну, вот при таком горении спокойно идет. Горение происходит спокойно. В камине есть достаточно много щелей и разных отверстий, куда может поступать воздух. Мы не герметично полностью перекрыли доступ воздуха, так как, например, в стекле сверху не уложена шнура, и воздух подается через стекло, поэтому стекло здесь чистое. Со временем оно, конечно, закапчивается, его периодически надо чистить. Такое горение я обычно использую, когда мне нужно или отлучиться от камина на долгий период, или это ночь, скажем, где мне нужно, чтобы дрова спокойно горели. Да, при этом я его, как говорится, глушу очень сильно, но мне и не надо все 10 киловатт в одну комнату, так как этот камин способен отопить сразу 100 квадратных метров помещения. Какие я изменения сделал, можете смотреть в первом ролике, в описании оставлю ссылочку. Если есть какие-то вопросы, задавайте, в комментариях я вам на них отвечу. Все, всем спасибо за просмотр, всем пока!